это время моя задача сформировать участников мероприятия представление о профессии операторства творческого программного управления. Наглядно демонстрировать работу операторства в счету. Занятие начинается с проведения водного инструктажа. Водный инструктаж у нас первое ребята знакомятся с техникой безопасности. Дальше мы знакомимся непосредственно с режущим делительным инструментом. Вот он представлен перед вами. Также мы будем изготавливать нашу деталь. Это будет у нас фигура, шахматная фигура. Это будет пешка. Вот ее чертеж. Ребята ознакомятся с чертежом и изготавливают такую вот под использованием такую деталь. Отличающая особенность данных контроль является в том, что школьник непосредственно реалистично погружается в профессию оператора творческого программного управления. Далее хочу предоставить небольшой фотоотчет.